Коми очередной случай нападения бродячих собак на ребенка. И вновь отличилась Ухта. Жертвой собачьей агрессии стал 7-летний мальчик. Он играл во дворе собственного дома. Последний вопиющий случай уже в Сыктывкаре. Бесхозная собака покусала ребенка прямо в школе. Алексей Корчма в очередной раз задался вопросом: дворовые псы – друзья или недруги? Рваные раны лица, прокушенная рука. Встреча с соседской собакой для 7-летнего Богдана из поселка Водное обернулась серьезными травмами. Все произошло около 5 вечера во дворе собственного дома. Все эту собаку знают, весь поселок знает эту собаку. Эта собака ведь не раз уже кусала, просто все молчали. Вышли на эту собаку, потому что сильные были укусы. Пришлось уезжать в больницу. В больнице ребенку наложили швы. Сейчас мальчишка дома почти не говорит. Впереди работа с психологом, регулярные перевязки и длительное лечение. Курс уколов от бешенства до самого января. На щеке рана очень сильно стала гноиться. Вчера вот открылась. Ребенок только-только начал выходить на контакт. Он же вообще все это время молчал. Он ничего не говорил. Он просто молчал, мычал. В соцсетях мнения водненцев разделились. Одни поддерживают слова мамы покусанного ребенка. Другие уверяют, этот пес не стал бы трогать детей. Якобы те сами спровоцировали его. Ласковый, во-первых, никогда не трогает никого. Вот сколько я здесь живу, вот он с другими собаками там гуляет. Но с детьми он вообще, они его гладят, все, а потом садятся на него. Ну вот это, конечно, уже не делаешь. Собака есть собака, что у нее на уме? Сильно против, чтобы вот такие собаки вот так спокойно разгуливали. Я не думаю, что ребенок такой маленький, сколько там ребенку лет-то, мог спровоцировать. По факту нападения собаки мама Богдана написала заявление в полицию. По примеру соседки, чью внучку недавно тоже покусала собака. С утра без 28 внучка. И укусила собака. Идет хозяйка навстречу и не останавливает собаку. Как это так понять? Еще собака потом побежала, я внучку спасать, и собака кидается на меня. Хозяйка мимо проходит, говорит: убивайте. Домой ходили хозяйки разбираться. Ну что, хозяйка не в трезвом состоянии. Дома еще 3 собак держит. Жанна Харченко написала заявление и в адрес мэрии. Те сослались на организацию «Добрый город». Именно они занимаются отловом безнадзорных псов. Подрядная организация нас не устраивает, как она работает. Ни одной письменной информации в адрес УЖКХ не поступило об исполнении наших заявок, в которых отправлено порядка 199 заявок в адрес Доброго города. Письменной информации не поступало, поэтому направлены у нас сейчас претензионные письма в адрес Доброго города. В Добром городе утверждают, пса, покусавшего Богдана, отловили. Сейчас он находится в приюте. Под определение бездомного он вполне подходит. Его предполагаемая хозяйка никак не препятствовала отлову. Соседи утверждают на человека и на женщину, говорят, что это ее хозяйка. А женщина говорит, что эта собака не ее. Она говорит, что несколько лет назад, порядка 7 лет назад, щенка привезли в поселок из дачного массива. И с тех пор якобы щенок там находится, что она его, как и все остальные, просто подкармливает. После чипирования и стерилизации собаку вернут на место отлова. За травмы, полученные 7-летним Богданом, ответит администрация. Прецеденты уже были. В июне этого года на 10-летнюю девочку напала беспризорная собака. С мэрии взыскали 50 тысяч рублей. Обязанности по отлову беспризорных собак в силу закона возложены на органы местного самоуправления, а орган местного самоуправления в лице администрации городского округа Ухта в данной ситуации эти полномочия выполнил ненадлежащим образом, что и привело к этому инциденту, то прокуратура обратилась в суд, потребовав от администрации Ухты выплатить девочке компенсацию морального вреда в размере 50 тысяч рублей. Суд разделил правовую позицию прокуратуры и взыскал с ответчика в пользу ребенка указанную сумму. Другая история из ухтинского поселка Ветлосян совершенно по другим углом. Это как раз тот случай, когда собака – друг человека. Дворовый пес по кличке Мухтар спас детей от 2 агрессивных амстафов. Весь удар принял на себя. Дети были на горке, они боялись чего-то. Был ор, да, кричали дети. Я как раз подбежал, посмотрел. Там были собаки, 2, которые раздирали одну собаку поменьше. И мы начали отпугивать с ребятами другими камнями их. Это не сработало, они никак не реагировали на это.
Мухтар метис овчарки довольно крупный, но против 2 псов бойцовской породы выстоял с трудом. Изувеченного его отвезли в ветклинику, где оказали необходимую помощь. Спасибо большое докторам. Мы там с ним так боролись, чтобы просто поставить ему укол. Но от жуткой боли он не давал вообще до себя дотронуться. Мы, наверное, полчаса просто пытались поставить ему укол. Потом он уснул, и уже доктора обработали, все хорошо как бы сделали. Поставили антибиотики. К слову, хозяина амстафов давно взяли на карандаш специалисты по безопасному обращению с животными. Псы регулярно находятся на самовыгуле, без намордников и ошейников. Владельцу не раз участковый выписывал предупреждения. Хозяин мне звонил, кроме претензий, что я оглашаю его личные данные, я ничего не услышала. В очередной раз я слышала, что собаки добрые, просто так они не нападают, ничего, подумаешь, ничего страшного. По данным регионального Минздрава, с начала года в Коми за медицинской помощью обратилось 588 человек, из них 182 ребенка. Антилидеры этого рейтинга – Сыктывкар, Воркута, Сосногорск, Интаухта. Почти в каждом районе республики, кроме Сысольского, фиксируются случаи укусов. Но летальных исходов, как в прошлом году, в республике, к счастью, не было.